Здравствуйте! В эфире программа «Диалоги с бизнесом» и я ее ведущая Дарья Артамчук. В нашей стране существует такой праздник, как День работника торговли. Отмечается он 4-ю субботу июля ежегодно. В этом году он выпадает на 23 число. Торговля – это процесс обмена ценностями, товарами, услугами и деньгами. Сегодня к работникам торговли относятся не только продавцы, но также и кассиры, менеджеры, консультанты и товароведы. Представители этих профессий с каждым днем все больше пользуются спросом на рынке труда, и этот спрос растет ежедневно. Но без купли-продажи в нашем мире никуда. Уважаемые коллеги, уважаемые работники торговли, поздравляю вас с профессиональным праздником Днем работника торговли. Желаю вам уверенности в будущем, здоровья и жизненных сил, благополучия и достатка, семейного тепла, радости, улыбок покупателей, экономической стабильности и процветания. Пусть в вашем доме всегда будет мир, свет и тепло. Торговые центры появились в Междуреченске сравнительно недавно. Тем не менее, горожане быстро оценили удобство объединенных предприятий торговли, когда в одном здании можно купить все и сразу. Торговому центру «Район» 2,5 года. Наверное, сейчас уже и не вспомнить, как было без него. До торгового центра удобно добраться из любой точки города. Ведь не зря посещаемость центра достигает 6 тысяч человек в день. А найти здесь можно действительно все. У нас прекрасный магазин «Мария Ра», который является лучшим в нашем городе. У нас есть магазины, которые могут представить товары для дома, это «Новакс», товары для оргтехника, бытовая техника, это ДНС. Большой выбор одежды, как спортивной, так и верхней, женской, детской. Хочу особо отметить, что у нас есть 3 точки общественного питания. Прекрасная точка общественного питания – это Сковородовна. Ребята у нас готовят суши очень вкусные, всех приглашаю за суши. Недавно открылась у нас кофе-экспресс, тоже очень хорошее кофе, всех приглашаю. Есть и пища для ума. Торговый центр «Район» один из первых разместил у себя книжные полки в рамках библиотечной акции «Мы дарим книгам свободу». Словом, здесь найдется место каждому для любой потребности. Пользуясь случаем, я хочу поздравить с праздником всех наших представителей торговли. Прежде всего, хочу пожелать активных продаж, хочу пожелать мирного неба над головой, здоровья, ну и всех благ. В нашем городе множество предприятий торговли. Сегодня можно купить даже хорошее праздничное настроение. Салон-мастерская «Лет-букет» существует уже более 12 лет. Горожане знают, здесь не только сделают букет по вашему вкусу, но и посоветуют необычные подарки по случаю торжества. Также салон-мастерская занимается оформлением праздников. А главное, люди, работающие здесь, отлично справляются со своим делом. Мы очень долго создавали свою репутацию. И девчата, которые работают в нашей команде, у нас очень хорошая слаженная команда, они отличаются, наверное, подходом к покупателям. То есть это всегда очень вежливо, это всегда очень компетентно, это всегда очень грамотно и профессионально. Салон-мастерская «Лет-букет» – это не только цветы и цветочные композиции, но и масса сувениров и красивых вещиц для дома. Здесь есть даже изделия хендмейд, что так модно в современное время. Наши местные мастера занимаются их изготовлением. Бизнес я этот выбрала, наверное, потому что здесь очень много связано с радостями, с более положительными, приятными эмоциями, чем в какой-то другой сфере. 12 лет – это уже солидная дата для салона цветов. Творческие идеи здесь не иссякают. Работа кипит всегда. Здесь можно воплотить в жизнь свою самую цветочную фантазию. От всей души поздравляем вас с Днем работников торговли. Желаем вам удачи. Точек с подарочным ассортиментом в нашем городе немало. Вот и следующий наш герой-магазин – просто кладезь подарков. И в то же время в этом магазине можно найти нужные и, главное, полезные вещи для дома. Каждая женщина мечтает сделать свой дом теплым, уютным, наполнить его комфортными вещами, чтобы ее дом отличался от всех других. В этом году магазин «Домашний очаг» отмечает юбилей – 15 лет. Конечно, как и в любом магазине для дома, здесь можно найти все – от мыльницы и посуды до постельного белья и люстр. Но в отличие от других магазинов, здесь есть и необычные товары. Сотрудники стараются заполнить прилавки оригинальным ассортиментом. Мы помогаем людям и свой дом украсить, сделать его необычным. И в выборе подарков, у нас вообще тут
конкурентов нет, я считаю. Мы торгуем итальянскими сковородами, испанскими. У нас очень хорошая серия испанских ножей. Знаменитые фирмы есть Гёбель, например, фирма, которая занимается производством фарфора собственного. Картины великих художников переносит на свой фарфор. То есть это такие вещи коллекционные, которые вы навряд ли найдете в других магазинах. Ну, в нашем городе точно. К нам даже из Новокузнецка ездят. Также эти коллекционные куклы не оставляют равнодушным даже самых привередливых ценителей прекрасного. Совсем недавно в магазин стали завозить и родословные книги, с помощью которых можно составить летопись своего рода. Свое родословное древо составить. И на будущее передать эту книгу своим внукам, правнукам. В нашем городе 2 магазина «Домашний очаг» на проспекте Коммунистический и Шахтеров. И достояние обоих – это, конечно, сотрудники. У нас очень особенный коллектив. Я от всей души поздравляю вас с Днем торговли. Желаю, чтобы сбылось у вас все то, о чем вы даже не мечтали. Пусть ваши предприятия процветают, растут вне зависимости от кризиса. Пусть они остаются конкурентоспособными, рентабельными. А самое главное, пусть в ваших домах будет тепло и уют. С праздником! Междуреченск славится разнообразным отдыхом. В любое время года здесь множество мест, где можно отдохнуть. А предприниматели в сфере торговли не устают придумывать и делать отдых все более комфортным, вкусным и красивым. Когда хочется отдохнуть от каменных стен города, междуреченцы приезжают сюда. Райское место и совсем недалеко от города. На протяжении 15 лет туркомплекс «Восход» преображается. Наверное, немногие уже сейчас помнят, как выглядел комплекс в 80-е и 90-е годы, что это были деревянные здания на берегу реки. Туристический комплекс был приобретен для реконструкции. Сейчас мы видим то, что создавалось на протяжении 15 лет. Это современное здание отеля, в котором 15 номеров, 2 теннисных корта с профессиональным покрытием и освещением. Сейчас мы можем предложить нашим горожанам 3 предприятия общественного питания. То есть это классический ресторан в здании гостиницы, 2-этажный бар с Бау-реки, деревянный, с каминами. Изба у реки за 9 лет своего развития раскинулась на большие просторы берега реки Томь. Здесь есть уголок по вкусу любому гостю. В самой избе в распоряжении посетителей 2 этажа. На улице смотровые домики, как будто нависающие над рекой, или открытая летняя площадка бар «Сыркаш». И все это из дерева, поэтому запах древесины присутствует везде. И вся эта красота в совокупности с настоящей русской кухней, ведь здесь функционирует печь. Для любителей активного отдыха – волейбол, футбол, бильярд, теннис. В планах площадки самообслуживания и детская площадка. Ко второй уже есть предпосылки. Стремимся все-таки, чтобы сервис был достаточно высоким. В этом году мы получили 9,5 баллов из 10 возможных на сайте Booking. Такой международный сайт сети отелей, который оценивает качество услуг. В последнее время «Восход» становится более народным. Его любят как горожане, так и приезжие гости. Всегда в восторге от туркомплекса. Коллег, которые связаны с торговлей, со сферой обслуживания, с предстоящим праздником. Желаем, чтобы в нашем городе продолжалось развитие, что чем больше развивается город, тем больше работы для нас. А теперь перейдем к нашей постоянной рубрике «Новости бизнеса». Управление потребительского рынка, услуг и поддержки предпринимательства администрации Междуреченского городского округа с 11 июля по 11 августа текущего года объявляет конкурсные отборы на предоставление поддержки субъектам малого и среднего предпринимательства по следующим направлениям: субсидирование части затрат, связанных с уплатой процентов по кредитам, субсидирование части затрат, связанных с оснащением объектов туристской индустрии или рекламно-информационным продвижением туристского продукта, предоставление субсидий
субсидии объекта малого и среднего предпринимательства, осуществляющим ремесленную деятельность. Заявки принимаются в отделе по развитию предпринимательства по адресу проспект Строителей 20А, кабинет 318, телефон 45410. Консультационную и методическую помощь в оформлении пакета конкурсной документации можно получить в Центре содействия малому и среднему предпринимательству и инвестиционной деятельности по адресу проспект Строителей 30. Справки по телефонам 22613 219 87. Следующий выпуск программы «Диалоги с бизнесом» смотрите через месяц. Будем говорить о школьных ярмарках. А на сегодня это все. До свидания.